Привет, ты на канале Фыр-Кефир, меня зовут Лиза, и здесь мы играем в разные старые и новые игры, поэтому подписывайся, бери чаечек, кофеечек и погнали. Третья демка с фестиваля «Играм быть». У нас сегодня «Контра спэм сперо», визуальная новелла, переводится с латыни как «надеяться вопреки надежде». Очень необычная, по-моему. Посмотрим, как это выглядит. Проклятая машина опять сломалась. Я ведь проверил перед отъездом все детали. Они были рабочие, как и сейчас, но она не заводится. Я не могу просто ждать, сложа руки, не в этот раз. Чтобы не забыть ничего важного, я воспользуюсь дневником и камерой, как обычно. Сейчас я должен взять рюкзак и отправиться на поиски помощи. Самое необходимое – кошелек, права и фонарик я положил в карманы. Недалеко должна быть заправка, это я помню. Так, у нас, смотри, 14 августа, дорога 21:12, уже вечер. Тут что-то все подзачеркнуто. Что это такое? Закрыть дневник, да? Прикольно. Я получил фотобумага, плюс 40, бутылка воды одна, карманный нож одна, кошелек одна, права одна, фонарик одна. Окей, пойти вниз по дороге. Я решил, это единственный выбор. Так, прошло вообще-то у нас 5 часов, первая поляна. Дорога исчезла. Я шел вперед, никуда не сворачивая, и она исчезла прямо из-под моих ног, сменившись голой землей. Я устремился назад, как только заметил это, но у меня все еще не получается найти ее. Вокруг одни деревья, похожи на лес. Чьи-то пылающие оранжевым глаза преследуют меня уже некоторое время. Если они принадлежат животному, то оно точно не из маленьких, потому у меня нет никакого желания знакомиться с ним ближе. Но и оставаться на месте нет смысла. Я решил... Так, смотри, у нас есть инвентарь, видимо, и что-то непонятное. Инвентарь, фотобумага, бутылка, карманный нож. Это записи. А вот это что такое? Заметки. В смысле, я сама могу что-то писать? Расе, прикольно. Непонятно зачем пока, ну да ладно. Так, я решил идти дальше, передохнуть, звать на помощь. Нет, давай пойдем дальше. Это что, это неправильно? Это что, смотри, красная стала меньше. Так, я решил двигаться дальше. Вскоре я обнаружил ракетницу, будто специально спрятанную между корнями деревьев, о которые я споткнулся. Неужели кто-то на самом деле оставил ее здесь? Чего ради? Я взял ее на случай, если где-то поблизости найдутся сигнальные ракеты. Я давно устал. Тропинка, по которой я шел, тоже бесследно исчезла. Наступила ночь. Лампа для чтения мало помогает рассмотреть хоть что-нибудь в кромешной темноте. Я и подумать не мог, что этот лес всегда был настолько большим. В таких условиях я мало что могу сделать. Опа-на, смотри, мигает. Я решил продолжить путь, передохнуть. Давай позовем на помощь тогда. Это все очень плохо. У нас все очень плохо, как будто происходит что-то. У нас стало еще меньше красного. Вот то, что оно красным мигает, это я неправильные выборы делаю или что? Я несколько раз позвал на помощь в надежде, что меня кто-нибудь услышит. Не самое разумное решение, учитывая обстоятельства, но я запаниковал. От такого простого действия я устал гораздо больше ожидаемого. Никто не пришел, но я отчетливо ощущал присутствие. Какое-то животное пряталось за кустами. Тропинка, по которой я шел, тоже бесследно исчезла. Наступила ночь. Лампа для чтения мало помогает рассмотреть хоть что-нибудь в кромешной темноте. Я и подумать не мог, что этот лес всегда был настолько большим. В таких условиях я мало что могу сделать. Это еще что за... Стоило мне потерять бдительность, неподалеку раздался какой-то визг. Я бросился в противоположную сторону и в конечном счете потерял пару вещей. Я едва сохранил самообладание, когда понял, что именно это были за вещи. Если я не смогу найти их позже, клянусь Богом. Я решил исследовать местность. Он потерял кошелек, права и фонарик. В смысле? В этом лесу полно диких животных. За мной будто наблюдают со всех сторон. Слушай, прикольно в том плане, что не нужно рисовать картинки. Да, это визуальная новелла, а визуала у нас в принципе-то и нету. Так, что тут еще у нас? Назад. Хорошо. Так, передумал оставаться на одном месте, тем более на таком открытом. Это может быть слишком опасно. По иронии судьбы я оказываюсь на поляне. Вот бы дорога была прямо за той линией деревьев впереди. Так, кажется, кто-то стоит рядом с ней, но я не могу сказать, смотрит ли он в мою сторону. Если я выкрикну о моем местонахождении, станет известно не только ему.
У меня есть идея. Вспышка может привлечь его внимание, и я решила сделать снимок. Так и случилось. Мне показалось, что он помахал мне рукой. Стараясь сделать это как можно тише, я подошел к нему, однако его силуэт стал более расплывчатым. Я спросил шепотом, не знает ли он, как отсюда выбраться. Ответа не последовало. Я проверю снимок, чтобы убедиться, что на самом деле разговариваю с человеком, а не с корягой, напоминающим его по форме. Посмотрим на снимок, давай. У нас какие-то проблемы с рассудком, видим. Новенький, ты умрешь здесь, глупец. Ты умрешь, он мой, свежее мясо. Не убегай, бесполезно. Тише, босс здесь. Босс? Это вот этот хозяин леса из зайчика, что ли? В смысле, дичь какая? Этого не может быть. Я решил бороться, убежать, потерять сознание. Давай потеряем сознание. Мне кажется, самый ништяк. Я решил... Да ничего я не решил. Мое сознание покинуло меня самостоятельно. Когда я очнулся, я все еще не мог понять, что именно произошло, что это было. Последнее, что я увидел, были те оранжевые глаза, о которых я упоминал раньше. Я был слишком напуган и растерян, чтобы что-либо сделать. В чувство меня привел какой-то старик. Он сказал, что уже давно не может выбраться из леса, но я не... Хотя я не знаю, могу ли верить самому себе сейчас. Он ведет меня туда, где всегда безопасно. Других вариантов не было, поэтому я согласился пойти за ним. Он сказал, что они вернутся, если я откажусь, а еще похвалил мою способность ловко записывать происходящее в любых условиях. Я и без него прекрасно осведомлен в ее исключительности. И все же я предпочитаю сначала обдумывать события, пусть иногда это даже сложнее, чем фиксировать их на ходу. Я решил пойти за стариком. Мы добрались до лагеря. Палатки явно самодельные, но выглядят вполне приемлемо. Слушай, вот это типа жизнь, а это рассудок, да? Скорее всего. Старик представился как Роб. Он вручил мне сложный лист бумаги и сказал: «На, держи, быть может, тебе она больше пользы принесет, чем мне. Не забудь о старике, когда найдешь выход отсюда, ладно? А я очень надеюсь, что ты его найдешь». Так, подожди, у нас что-то новое добавилось. Это карта? Поляна, да? Нет, вот лагерь, лес. Хераси, в смысле, сколько у нас локаций, смотри. Дом какой-то. Куча домов на самом деле. Охереть. Что еще? Загадки. Подожди, загадки. Хочу загадки. А как? Или что? А что такое? Ничего не работает. Он кашляет, старик кашляет. Так, загадки у нас не работают. Фотобумага, бутылка воды, нож, ракетница. Так, мы же потеряли все, права и все такое. Так, внутри был еще один лист, но пустой. Пустой лист. Первый оказался потрепанной, нарисованной от руки картой. Неужели он действительно изобразил на ней лес? Думаю, мне стоит чаще пользоваться камерой, чтобы иметь хоть какое-то представление об окрестностях и проверить это. Главное не переусердствовать. Фотобумаги осталось не так уж много. Или я мог бы подождать до утра. Не то, чтобы я чувствовала себя в безопасности в присутствии другого человека. В конце концов, он все еще незнакомец для меня, и я решил сделать снимок. Угу. Когда я сделала снимок, Роб подошел ближе и сказал: «Что это у тебя там, камера?» А мне показалась сова. Странно, у тебя картинки, приятель. У твоей камеры есть вспышка, да? А я ее не увидел, когда ты меня щелкнул. Так тут свет и работает. Или не работает, кто его знает. Зависит от того, что лес хочет тебе показать. Полезная штука, однако, камера. Смотри, не потеряй. Его попытки дать ценный совет оставляют желать лучшего, но буду иметь в виду. Более того, я потратил на эту полезную штуку слишком много денег, чтобы потерять ее сейчас. Я решил поговорить с Робом, поспать, уйти. Ну давай поговорим. Он как будто выглядит, что что-то знает. Давай про существ спросим. Я спросил его про существ, которых видел перед тем, как потерять сознание. Он ответил: «Да, некоторые действительно называют их существами. Видишь ли, приятель, здесь много разных ребят, не только существ. Лично я называю их щенками, погаными щенками. Есть и более смышленые, есть будто сотканные из теней, есть еще те штуки в небе и под водой, а есть дружелюбные, как мы с тобой. Но большинство из таких исчезают быстрее, чем успеваешь узнать их получше. Тебе повезло так скоро наткнуться на меня». Я решил не спорить. Давай про лес спросим.
Я спросил его про лес. Он ответил: гиблое это место. Я был даже моложе, чем ты сейчас, когда очутился в нем. Можешь себе представить. Видит Бог, я никогда не хотел жить так долго за его пределами, но что-то вынуждает меня цепляться за жизнь тут. И все ж приятно иногда встречать здесь других людей. Пусть надолго они не задерживаются, но я надеюсь, что именно ты наконец найдешь выход и, конечно же, позволишь и мне покинуть это место. Я не хочу умереть и стать одним из них. Да что здесь творится? Он вопрошает. Лагерь. Я спросил его про лагерь. Он ответил: это безопасное место, но на меня тут никогда не нападали. Может, их отпугивает огонь? У меня нет желания это проверять, так что я постоянно слежу за тем, чтобы он не погас. Я решил узнать о нем больше. Он ответил: вот он, я, дурак, застрявший в этом лесу уже наверняка не одно столетие назад. Я ведь не молодею. С каждым днем искать выход отсюда становится все сложнее. Я не встречал другого человека уже очень-очень давно. Похоже, от него будет мало толку, подумал я. Неважно. Поспать. Давай поспим. Я решил поспать до утра в одной из палаток, которые Роб мне любезно предоставил. Возможно, при свете дня лес будет не таким мрачным, и я смогу быстрее выбраться из него. Когда я проснулся, непроглядная тьма, как и прежде, окутывала все вокруг. Роб спал, сидя у костра. Я разбудил его и спросил, что происходит. Он ответил: и у этих звезд есть свет. Ты что-то говоришь? Я тебя не слышу. И обратно заснул без каких-либо дальнейших объяснений. Похоже, мне пока придется разбираться самому. Я решил уйти. Я решил не терять времени и исследовать лес дальше. На выходе из лагеря Роб окликнул меня и спросил: раз уж ты собрался уходить, может, принесешь мне мой половник? Я потерял его совсем недавно и места себе не нахожу. Без него вкусного супа с яблоками не сваришь. Почему с яблоками? Потому что, катись оно пропадом, в этом лесу больше ничего не найдешь съестного. Даже курицы на бульон нет, шоп его. Я потерял половник не так далеко отсюда. Это место отмечено на карте сразу после моего лагеря. А у тебя, наверное, зрение получше моего. Так что я уверен, ты сможешь его отыскать. Там такой мрак, хоть глаз выколи. И принеси дров, если вдруг найдешь. Пускай запасы у меня и так не маленькие, я об этом позаботился. Хрясь-хрясь все эти годы, но осторожнее с ребятами, они тут повсюду. И возвращайся сюда отдыхать время от времени. Как же ты прогресс свой записывать будешь без хорошего сна? Буковки плыть ведь начнут перед глазами. Если, конечно, ты не любитель напрасно повторять одни и те же ошибки раз за разом. Не уверен, что он пытался этим сказать. В любом случае, мне стоит изучить карту. Давай. Вот лагерь с нашим Робом. Вот. Что это? Какое-то дерево с качелями с какими-то и вопросительный знак. Мы пошли. Карта кажется странной и чрезмерно упрощенной. Мне еще предстоит убедиться в ее точности. Надеюсь, после этого я не смогу найти дорогу, точнее, я смогу найти дорогу обратно в лагерь. Спустя некоторое время я добрался до следующего... Что происходит, алло? Обозначенного на ней места, что предположил при виде конструкции, которая валялась у мертвого дерева и отдаленно напоминала качели. Присмотревшись, я понял, что это, скорее всего, какая-то сломанная охотничья ловушка. Острые колья, хаотично воткнутые в землю неподалеку, только подкрепили мою догадку. Теперь я должен найти то, о чем меня попросили. Чтобы быстрее закончить с этим и выбраться отсюда с хоть какой-то дополнительной помощью, лучше придерживаться определенной тактики. Не считая лагеря, в лесу царит полная темнота, но я могу попробовать обыскать местность и при полном отсутствии света. Ее общие черты все же немного, но различимы. Чтобы не пропустить ничего важного, я воспользовался бы камерой сразу же, но мне нужно беречь фотобумагу. Кто знает, сколько раз она мне понадобится. А у Роба и тех тварей вряд ли найдется одолжить мне немного. То есть нам нужно выбраться из леса, если это вообще возможно. Нужно фотать местность. Но фотать тоже ограничено, потому что у нас бумага не бесконечная. Так, можно так пролистать? Нет, нельзя. Я решил осмотреться, сделать снимок, уйти. Давай осмотримся. Я послонялся вокруг, но найти что-либо в темноте оказалось проблематичнее, чем я предполагал. Старик не шутил. Я сделал снимок. Не знаю, как это правильно объяснить, но после срабатывания вспышка камеры словно застыла во времени, создала невидимый тускловатый источник света, который освещает окружающее пространство. Гораздо дольше, чем должен это делать.
все ближайшие объекты каким-то образом остаются видимыми для меня. Прикольно нам описывают механики, ну, пытаются оправдать механики разные, чтобы облегчить нам жизнь. Я решила осмотреться еще раз. Вскоре я заметил половник, почти светящийся из-за своей металлической текстуры. Вид у него, мягко говоря, странный. Ручка у основания слишком широкая для того, чтобы чаша вообще годилась для разливания жидкости. Тоже самодельный, что ли? Я также обнаружил клетку-ловушку с чем-то внутри, но она закрыта. Для ее деактивации, вероятно, служат кнопки на каждой ее стороне, но я не знаю правильной комбинации. Окей, то есть мы понимаем, что тут у нас под деревом есть какая-то клетка, и если мы когда-нибудь найдем какую-то комбинацию, нам надо будет прийти и открыть ее. Я решил уйти. Я ушел. Так, мы идем обратно к старику. Смотри, это что такое? Пошли к старику сначала отнесем половник. В любом случае стоит изучить карту. А чё? А давай, может, старику принесли половник или чё? Или нам сюда надо сходить сначала? Из-за обнаруженных ранее ловушек я не мог избавиться от навязчивого опасения наткнуться на другие, которые могли быть расставлены по лесу и все еще исправно работать, поэтому я уставился себе под ноги, полной решимости этого избежать. По итогу заметил я не ловушки, а многочисленные тонкие следы на земле, будто по ней тащили что-то небольшое. Не могу разглядеть, как далеко. Давай рассмотрим следы. Я наклонился, чтобы получше их рассмотреть. Они ведут в разные стороны и изредка прерываются неглубокими ямками, природу которых я не могу определить. Вручную такие не выкопать, они слишком аккуратные. Осмотреться. Наконец я решил поднять взгляд и осмотреться вокруг. Не знаю, важно ли это, но на коре дерева виднелась едва заметная группа симметричных точек. Что это может быть? Опустить дневник. Что это такое? Это какая-то головоломка. Я решил... Давай сделаем снимок, я не знаю. Сделав снимок, я заметил под ногами потрепанный, покрытый песком бумажный лист с таким посланием. Люблю прятать здесь всякие вещи. Надежда угаснет, но не найденные в них утешения. Кроме того, между следами было несколько ямок с выложенными в них полевыми цветами. В пустых имелись только отличающиеся по форме углубления, круглые, квадратные и напоминающие маленькие склянки. Я решила опустить дневник, положить что-нибудь в ямку. Давай опустим дневник. У нас то же самое, окей. Подожди, а что, нельзя что-то сделать с этим? Я не могу, да, пока, видимо. Положить что-нибудь в ямку. Ну давай фотобумагу. Я положила лист фотобумаги в ямку, и он тут же исчез под песком. Больше ничего не произошло. Ничего. Я решила опустить дневник. Блин, а что, уйти? Я ушел. Так, что это, развалины какие-то? Я добрался до строения, похожего на обычное полуразрушенное здание, без крыши. Его пол был завален грудами кирпичей. Вопреки первому впечатлению, оно оказалось гораздо сложнее и запутаннее. Его неравномерная структура своеобразно вытягивалась прямо в глубину чащи и исчезала в ней. Когда я шагнул внутрь, чтобы проверить, не найду ли чего полезного, под ногами что-то громко хрустнуло. По ощущениям, почти как камень, только острее. Я замер. Идти дольше может быть опасно, особенно вслепую. У меня хватает фотобумаги, чтобы сделать снимок. Давай сделаем, раз нам... Ой, здравствуйте. Это были человеческие кости, конечно же. Я наступил на одну из сотен, полностью застилающих землю. На некоторых еще осталось мясо. Я сразу же попятился, подумав, что виновник может находиться в здании, а я не заметила его из-за темноты. Среди освещенных вспышкой останков что-то блестит. Но стоит ли мне? Я решил проверить, что это, конечно. Я проверил, что это было, и теперь держу цельный стеклянный сосуд размером с ладонь, полый внутри, но без малейшего намека на отверстие или крышку. Цельный стеклянный сосуд размером с ладонь. Несмотря на его бесполезность, я взял его с собой. Давай посмотрим, что у нас есть. Вот сосуд. Ага, вот так он выглядит. Бутылка воды, нож. Ага, ясно, понятно. Так, что у нас, кстати, с загадками? А чё? Просто лист. Ну, с ним, наверное, что-то сделать надо. Поджечь. Там, может, нагреть.
над огнем, я не знаю. Так, как нам вернуться? Я решила осмотреться. Снаружи и у входа в здание. Ничего особенного не обнаружила, только то, что земля вокруг протоптана в нескольких разных направлениях, и я решила уйти. Дальше в лес. А можно мы где-то вернемся, половник отдадим? Нет? Почему? Стоит изучить карту. Блин, ну пошли. Мы в смысле сейчас все вот это все будем обходить? Я прохожу мимо очередного скопления деревьев, на этот раз более тонких, с листьями, покрывающими только их верхушки. Небо почти не видно и здесь. Ничего, что это был за звук? Будто звериный вой и отчаянный. Я осторожно приблизился к тому месту, откуда он прозвучал. Бедняга лежит на земле, скорчившись, и тихо постанывает. Оно небольшое, и я не могу определить, что именно это за животное, но я должен, прежде чем подходить еще ближе. Я решил сделать снимок. Помоги, помоги, помоги. В смысле, это тварь вот это? Так они, в смысле, какие-то осмысленные? В смысле, осмысленные? Нет, только не опять. Это не животное. Оно похоже на тех существ, которых я видела раньше. У него длинный, тонкий хвост и неравномерно покрытое шерстью тело. Из его торса сочится что-то черное, а один из рогов, кажется, сломан. Его нижняя челюсть, я не могу ее разглядеть. Когда я сделал снимок, на нем появились слова. Я не сразу понял, чем они являются. Я решил помочь. Блять. Это так неожиданно почему-то. Помоги, помоги. Хе-хе, еще один доверчивый идиот. Что за снимки? Тебе чертовски повезло слышать меня через них. Виноват, мне все хуже, мне нужны души, чтобы контролировать себя. Тебе тоже они нужны, чтобы выбраться. Принеси мне 5 с озера. Души? 5? Душ с озера ему нужны, чтобы контролировать себя, а мне нужны, чтобы выбраться отсюда. Хрена себе. Так, я решил шагнуть ближе, и этот выблядок вдруг подскочил и оттяпал от меня приличный кусок. Вот у меня, в смысле, пол хп снизилось, окей. После чего сразу же отдалился. Голова кружится. Мне трудно понять, что этот бес пытается сказать. Похоже, мой дневник привлек его внимание. Он пристально наблюдает за тем, как я это записываю, и, наверное, удивлен не меньше моего тем, что я слышу его слова с помощью снимков, а не ушей. Я мог бы расспросить у него детали, но если пустое место на полароиде закончится, мне придется сделать еще один снимок. Давай поговорим с бесом. Однако, когда я попытался что-то у него спросить, он лишь покачал головой и, похоже, очень торопился. Когда я собрался уходить, он вручил мне горсть сосудов, похожий на тот, который я нашел в разрушенном здании, только намного грязнее. Предполагается, что я должен использовать их для получения душ. Я не успел уточнить этого. Бес уже устремился туда, откуда я пришел. Ничего примечательного вокруг я не вижу, кроме кровавого следа, начинающегося там, где он лежал, и ведущего за кусты. Я решил уйти. И ушел. Так, какая-то арка или что это? Поначалу путь дальше был до неестественного пустым и унылым. Я то и дело обращался к карте, пытаясь разобрать каракули и понять, в правильном ли направлении иду. Вскоре я смог объяснить одну из следующих отметок благодаря группам небольших балансирующих камней, которые стали появляться одна за другой по обе стороны от меня. Затем я добрался до природной арки, образованной из будто кем-то нарочно переплетенных ветвей деревьев. Веревка, обмотанная вокруг одного из них, заманчиво свисала вниз. Я мог бы дотянуться до нее, допрыгнув. Давай дернем веревку. Вероятно, ожидая, что произойдет нечто особенное, я решил дернуть веревку. Большая ее часть осталась закрепленной наверху. Большая, да? Что ж, если она мне когда-нибудь понадобится, я могу вернуться сюда. Я вдруг почувствовал боль в груди и подумал, что она была вызвана очередной сверхъестественной силой, потревоженной моими действиями. Но нет, я просто был голоден. Я не ел несколько дней, и до того, как оказался в этом лесу. Черт бы побрал этот стресс. Если ситуация ухудшится, я всегда могу проверить свой рюкзак на предметы еды. Если, конечно, вообще найду хоть что-нибудь существенное. Сделать снимок. Блин, слушай, подожди. Смотри просто, сколько еще у нас куча локаций. А снимков у нас... где инвентарь или что? 30 осталось, 33.
Я хочу вернуться к деду. Хочу к деду вернуться и отдать ему половник. Вообще, слушай, даже варианты пропали какие-либо. Так, наверное, потому что вот тут надо что-то сделать. Давай сделаем снимок. Угу, очень симпатично. Так, тут веревка. Если она нам понадобится, она будет тут. Я сделала снимок и заметила на коре многочисленные потемневшие участки. Следы от когтей покрыты чем-то склизким. В некоторых местах они образовывали прямоугольники идеальной формы. Всего я насчитал 8. Это сразу же заставило меня подумать об обрамленной восьмерке на моем галстуке. Я помню, как несколько лет назад она была вышита на его обратной стороне. Но я опоздал. Опоздал, как последний идиот. Глупо, бессмысленно, безвозвратно. Какое это теперь имеет значение? Я мог бы выбросить его прямо здесь. Чего? Не очень понятно. Так я и сделал. Это не имеет никакого значения. Я просто хочу вернуться. Я ушел. Там тоже какой-то лес. Слушай, очень интересно, но я уже устала читать. Можно тоже скачать демку, поиграть в нее, почитать, если интересно. Спасибо за просмотр. Лайки пиши и ставь комменты. И увидимся уже в следующий раз. И все, пока-пока.